Если говорить о перспективах для украинских компаний по привлечению финансирования через международные фондовые площадки, то я скажу, что мы находимся, ну не мы, а сегодня есть такой очень уникальный момент, уникальность, если говорить в разрезе Польши и Украины, в том, что Польша сумела создать, организовать Фондовый рынок у себя, более того, он сумел обойти все проекты центрально-восточноевропейского региона. А э, с другой стороны, мы имеем Украину, где нет фондового рынка вообще. И это действительно подталкивает многие компании э, в случае, когда э, разнообразие, э, при, ну, поиск. Всевозможных денег, инвестиций имеют свои какие-то естественные лимиты. Возникает вопрос э, приведения IPO или частного инвестора иностранного, для того, чтобы сделать какой-то определенный рывок в развитии, потому что это деньги не нужно возвращать, вы получаете совладельца своего бизнеса. А с другой стороны, все больше начинают возникать и другие факторы, э, которые мотивируют компанию выходить на фондовые площадки Европы, в том числе и Варшавскую фондовую биржу. Это и имидж, и э, защита, и э, там, скажем, может быть, поиск новых партнеров, выход на новые рынки и так далее. Э, поэтому говоря о э, привлекательности Варшавской фондовой биржи, почему мы имеем очень много украинских компаний и почему мы много имеем аграриев и я уверен, еще много будем видеть. Позвольте сказать о особенностях этой площадки и почему она стала столь успешной и столь э, динамично развивается. Во многом на сегодня мы имеем очень стабильную экономику Польши. Последние несколько лет это наибольший прирост ВВП. В прошлом году было 4,3, сейчас Евростат прогнозирует порядка 2,5-3, это тоже самый высокий. По всем международным рейтингам это рейтинг стабильный, имеет экономика Польши. Фондовый рынок уже является определенным региональным финансовым центром. Общая капитализация всех компаний на бирже преувеличивает суммарную капитализацию всех бирж Центральной Восточной Европы. Это то же самое, я могу сказать и по э, оборотам, оборот выше, чем всего региона в целом. Мы имеем очень развитую э, инфраструктуру, в частности идет сейчас активное сотрудничество с Нью-Йорк э, Stock Exchange, Euronext по имплементации новой электронной торговой системы и э, сотрудничеству в информационной плоскости. Э, в октябре этого года нам будет запущено, что позволит еще больше упростить доступ международного инвестора к этой площадке. Для никого не будет секрет, что мы очень близки по ментальности и по культуре, что позволяет нам лучше находить между собой понимание и решать конфликтные ситуации, которые иногда возникают. В целом, так как этот еще развивающий рынок, стоимость услуг консультантов и всех процедур ниже, чем будто уже развиты европейские рынки капитала, в частности мы говорим о Лондоне, который там наиболее сопоставляется с Варшавой. Мы имеем действительно уникальную структуру инвесторов, если мы говорим, потому что это ближе к американской модели. Мы имеем очень высокую долю частных физиков, 20% рынка, это очень много, учитывая 40 миллионов населения. Мы имеем очень активного игрока – институциональный инвестор. Это тот инвестор, который вкладывает на очень долго, и именно благодаря тем реформам, которые бы сделали, он генерирует деньги, которые нужно куда-то вкладывать, потому что экономика развивается и нуждается в этом. Мы имеем success истории компании на Варшаве с Центральной Восточной Европы. И, конечно же, благодаря этому развитию, и подойдя к следующему слайду, я хочу сказать, что это все подталкивает к постоянному постоянной потребности в новых инвестиционных продуктах которых уже очень много мы имеем несколько площадок есть акции облигации фьючерсы и структурированные продукты и так далее но потребность постоянно в новых инвестиционных продуктах у Польши есть и в ближайшей перспективе по всем аналитикам будет. Таким образом, мы понимаем, что э, польскому инвестору, польской экономике нужно куда вкладывать. С другой стороны, мы видим э, украинские компании, которые возникают проблемы с финансированием внутри страны, используя все возможные варианты здесь, начинают рассматривать э, выход, ну, выход на IPO, в частности, листинг на фондовых площадках. Конечно же, благодаря успеху первым двум компаниям Astarta а Kernel, это были аграрные компании, которые увеличили с 2006 года, и 2007 года выходил Astarta, соответственно, Кернел увеличили свою капитализацию несколько раз. То есть это был такой success story, который подтолкнул других аграриев очень активно приводить себя в порядок. И поэтому вторая волна была тоже очень много связана с этим сектором. То есть, есть был бенчмарк, это был частный бизнес, его можно было структурировать, он не был завязан очень сильно в какие-то финансовые группы, выясняя политическое там какие-то другие ситуации. И э, сайт соответствовал тому, что он был как раз комфортный в частности варшавской фондовой бирже. Поэтому э, вот это было определенной причиной, почему видим столько много агрария, но с другой стороны, мы понимаем, что в Польше таких подобных проектов по сути быть не может, потому что у них очень мелкий частный бизнес и вообще какие-либо структурированные холдинговые компании отсутствуют и вкладывать, собственно, нету, и это были новые продукты, которые были очень интересны для инвестиций. На сегодня мы подошли к тому, что, конечно же, многие брокеры пишут, что там аграрии уже не интересны, и там брокеры хотят получить там энергетику или какие-то другие продукты, компании, в этом есть определенная доля смысла, но это нужно это сегодня кратковременно, потому что ну, вот рынок созрел, они получили партию новых аграрных компаний, отлично вложились, ну, дайте нам что-нибудь другое. Это определенный рынок, конъюнктура, она меняется, и это ни в коем случае не значит, что завтра, а готовиться нужно определенное количество времени, это не за сегодня мы посидели, завтра мы уже в лисинге, это полгода, год, бывает два-три, компании, особенно с учетом конъюнктуры и проблем на глобальных рынках, не спешат и подбирают для себя удобный момент, окна и то финансовое состояние, та стратегия, которая им наиболее подходит, все-таки э, мы можем смело говорить, что потребность будет. И э, многие еще аграрные компании смогут быть успешными, привлечь необходимые инвестиции. Но если дело под итог, то мы на сегодня имеем 11 компаний, 10 на главной площадке. Для сравнения, если мы говорим о главных площадках, то на Лондоне 4, на Франкфурте 1 и на, на компанию на альтернативной площадке, в данном случае это да, Агролига. Э, общая сумма денег, которую они привлекли через Варшаву, это до, пол, милли, до полумиллиарда евро. Вообще капитализация порядка 2 миллиардов евро. Вы видите, что вот приблизительно за сколько процентов акций, какие суммы компании привлекли на фондовой площадке. Э, что мы предлагаем и какие наиболее сейчас могут быть интересны реальные инструменты или там площадки куда можно выходить их три хотя их есть существует еще больше но мы говорим о главном рынке где идет IPO публичное размещение мы говорим о New Connect альтернативная площадка это для малого среднего бизнеса и я думаю это то что нам сегодня наиболее актуально и каталист это рынок облигаций главный рынок в первую очередь это регулированный европейским сотрудничеством рынок, это только э, проспект эмиссии, где нужно готовить 3 года ФРС. Э, э, и, конечно же, он есть наиболее ликвидный, наиболее защищенный, но есть определенные требования компании, которые он объединяет. Это минимальная капитализация, которая составляет 15 миллионов евро, и фрифло 25% или 500 тысяч акций с суммарной стоимостью 17 миллионов евро. С другой стороны, конечно же, это... Всевозможный пул инвесторов из-за защищенности высокой ликвидности, то, что, как я говорил, 50% это иностранные инвесторы, и доля их постоянно растет, потому что мы имеем естественный лимит внутренних инвесторов, и мы понимаем, что если мы хотим ту динамику сохранять, единственная для нас возможность стратегия дальнейшего развития, это именно привлекать международных инвесторов, вкладывать через Варшавскую фондовую площадку в региональные компании или там новые инструменты, которые выходят институциональный инвестор 30%, ну и физики, индивидуальный инвестор 20%, которые, конечно же, являются очень в части спекулятивной, может быть, формой инвесторов, но не надо забывать, что они создают достаточно хорошую ликвидность, которая ну, всегда позволяет комфортно для инвесторов вкладывать и выходить, и таким образом фиксировать свою прибыль. Я подготовил этот слайд, чтобы вы немножко представили, какой сайт компаний выходит на IPO, это средств по польским компаниям за 7 лет. Эм, стоимость компании, в каком рубеже, сколько было IPO, сколько они привлекали, и доход от реализации, ревеню. Э, То есть мы видим, что большинство компаний по общей стоимости это до, до 100 миллионов, которые выходили польские компании на Варшавскую фондовую биржу. И точно так же до там, 100 миллионов выручка это тот сайт. То есть, конечно же, есть приватизация, где 2,5 миллиарда поднимается с IPO э, с инвестором но большинство компаний это вот вот такого с размера которые выходили сейчас они подросли конечно потому что мы говорим 2003 года но на сегодня мы подошли к такому моменту что все крупные польские компании которые уже могли выйти на IPO это тоже вторая причина почему э, собственно говоря, предлагать уже польские компании нету возможности инвесторам, кроме как делать вторичное размещение SPO, как мы называем, поэтому мы в своей стратегии тоже очень активно работаем с регионом, предлагая региональные компании для инвесторов, чтобы вкладывать в них. New Connect – это уникальный проект, который сейчас очень в последнее время много публикует. Недавно мы подготовили тоже новый пресс-релиз, произошли пресс даже качественные изменения в этой площадке то есть за несколько лет существования площадки вы увидите какая была динамика количество новых компаний которые выходили и общая капитализация росла рынка в целом на сегодня недавно вот пару дней назад был пресс что у нас вышла 400 компания сделала дебют на new connect сегодня сейчас 376 компаний в листинге 21 компания сделать трансформацию с New Connect на главную площадку, так как капитализация выросла, и она хотела более ликвидный рынок и лучше инвесторов получить. Всего лишь две компании были банкротами, и одна была исключена из листинга по нарушениям. В целом мы понимаем, что именно эта площадка, которая позволяет объединить малый и средний бизнес, который ищет от несколько сот тысяч евро, и действительно есть такие много проектов, до несколько миллионов, конечно же, не все готовы, не могут себе позволить, размер не позволяет главную площадку, но и с другой стороны они должны быть определенные, уникальные. Мы, конечно же, создавали, ставили цель, ну, мои коллеги, когда создавали, ставили цель э, именно поддержка инновационных разных проектов, то есть там, где есть какие-то ноу-хау, уникальная стратегия, бизнес-стратегия и так далее. Но если в целом сделать сейчас рез, то больше всего является количество компаний со сферы услуг, финансов где-то это наиболее такой сектор, который представлен на New Connect. Со стороны инвестора немножко другая структура инвестора, потому что это э, более рискованная площадка, здесь больше физиков, поляков, которые действительно напрямую вкладывают в небольшие компании, которые не видят перспективное, которые там за несколько лет могут выйти на главную площадку или ну, вообще как бы себя раскрыть до конца. Физики большинство сегодня это 80%, венчурный капитал и постепенно растет доля институционального инвестора. Благодаря этому мы делаем качественное изменение этой площадки. В частности, сейчас добавилось несколько новых требований по корпоративному управлению. В частности, кроме у нас был такой сегмент New Connect Lead, это компания, которая планирует выходить на главную площадку, чтобы все знали о них и обращали. Мы сделали такой типа New Connect High Risk, и Very High Risk это компания, как раз, которая находится в рубеже достаточно высокого риска, для того, чтобы предупреждать инвесторов, что, возможно, там низкая ликвидность или там, стоимость акций, которая позволяет ну, защищать инвесторов в первую очередь, да, в данном случае, потому что они рискуют вкладывать в данную площадку. И э, данные действия, конечно же, будут подтягивать более качественных, э, длинные деньги инвесторов на данную, на данную площадку. По каталисту несколько слов, но в целом это рынок облигаций, это наша попытка организовать этот рынок. В данном случае есть альтернативная площадка Bondspot, которая была организована сами банками в Польше. Но все больше сейчас новых инструментов, новых эмитентов выходят и размещаются здесь. Просто наглядно вы видите, какая динамика развития за один год, за прошлый год на Варшавской фондовой бирже. Мы видим, что прирост новых эмитентов составил 4% по иностранным эмитентам, 44% количество новых эмитентов на NewConnect удвоилось катализ тоже количество новых эмитентов удвоилось. То есть вы видите, что действительно динамика очень высокая, это требует постоянно активной деятельности новой компании, новые деньги, новой компании, поэтому мы очень активно работаем в этом направлении. Путь на Варшавскую в биржу возможен, вот как вы видите, два фундаментальных развития. Это или публичное размещение через проспект эмиссии. И в данном случае мы можем говорить о главной площадке, это более престижно, это неограниченный пул инвесторов, конечно же это дороже, но если по, по определенным там, критериям и требованиям не все себе могут позволить из-за размера или других причин. Но есть более доступный путь, это через частное размещение, которое предполагает до 100 инвесторов, где можно выходить именно на New Connect или на катализаторы на облигаций, где идут упрощенные процедуры, это в разы, в разы дешевле быстрее, но в любом случае это определенная все равно публичность, то есть обязательства, которые на вас будут накладываться, как на компанию, которая попадает в листинг.